опять стоишь, работаешь тут, а мог бы на природу построить маршрут. Реки, озера, моря давно уже не видели тебя. На улице редко хорошая погода, иди гулять, не уйдет работа. Если ждал, что знак придет, это знак, вот. Опять отправляешься ты на работу и пропускаешь все мира красоты. Ты не увидишь красок жизни букет, идущий к реке не отправит привет, не насладишься